на цю фотку буду тану. Коли син блогер. Вона <рив> прям відео робить. Коли ваш син блогер. Ну я правда. <рив> а ти мовчки і сватка в ній маєш. Скажи, поправ ти чи... лече. Вас Тарас, но Тарас не пидорас, нормальный ход. Дима, с которой ноги? Что, шкода А я поеду по маленькую. Знаешь что, принеси мне мои блютуз наушники и подставку черную к по телефону. чтобы я сидел с кошкой. Ему я мучил, и шкодовал, и мучил, и шкодовал. Блютуз, а что Ну вот и белые мои, в коробочке и черную подставочку. И те вот, четкие. Все бери, что там короче И четкие. Не, зарядка. Ну, бери, неси. Все, что взяла, да неси. О, кошка из детства. Думаю, ну, это пяти Спасибо. Ассаляму алейкум. Так, секунду. Алексус, Ассалям, Ассалям, Алексус. Так, давайте поотвечаем трохи на комментарии. Займемся веселыми историями, да, Мурсик? Цикало, за что китку треба шкодувати, тобто жрит жалит. И то непогано живець. це означает любить. Надеюсь, я рассказал. Лапусик. Мой пусик. Кто бачил тузик? Классный персик. Тузик красавчик. Сердечко, естественно. класс раз, но на пидорас. Нормальный ход. Нормальный. Коли ви вже наїстеся, контент у тебе бомбезний. Дякую. Важно, що контент бомбезний. Волочит, боронуват, волочити. боронувати не гарбузово, гарбузів. Оп, кі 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 ві-ві-ві-ві. Привет, Віка. Привет, Алміра. Всім привітка! А де Мурка? Уже в... Ви... Катя. кто То написал сообщение. Собачка схожий на нашего. Нашего звати Мишка. Привет, Ильдус. Или колись дали собаченяти Морозова, на другий день заболел листами, через несколько дней вздох. Це не зв'язано з морозивом. Вообще ніяк не зв'язано з морозом. Я вибачаюсь без образ, просто на майбутнє правильно пишеться не ємо, а ймо приємо смаку. Напише дякую. Привет, рефикс. И баки. Баки давно не бачились. Что-то я давно уже не бачу. Так. А где батько? Сбоку. Сидит. Любима поряд готувала, старалась, чтобы а треба нам еще мирного неба. И знак хиппи. Какие-то лысые хиппи нам пишут. Сердечек ему накидаем. Надеюсь, он на этом чат не глючит. Бывает, что останавливается и не обновляется. Норм. О, окей, сердечко кинем. Бежать и передеть заодно будете. Да, кто любит бежать и пердеть? Я думаю, все. Это вы уже после арбузил. Да. Да, я уже повечерал. Ну, мои трошки задержусь, да поотвечаю людям на комментарии. Очень приятно на вас смотреть. С таким настроением на работу. Шикарные арбузы. С Богом. Люди думают, что... Шо... арбузы. Ну ясно. Шапочка классная кутюремщика. Дякую. У меня шапочка и кутюремщика, бачил. Привет. Это мой телефон сел. Я перешел на планшет. Альмира, привет. А что Эльмира? Если пришел. Как ты радуешься Чипсом, Як никогда не видел. як тебе пять лет, так мне и есть пять. років. Пестолковые есть такие. Проставляйся. А, у нас 40 тысяч на канале сегодня было. Кто помнит? И кто-то пишет, бесстыдник. Чего? Чего я бесстыдник? Что радуюсь, что 40 тысяч людей на канале. Привет, Лео. Я бесстыдник. Молодцы, Бог вам в допомогу. Дякую. Тузик Кийця таке люби. А чого нічого не робиш, коли є ти то перший. Да. Я так люблю хейтерів. Люби хейтери, які у мене є на каналі. пишіть більше коментарів. Мені так весело з вами. О общать, общате ця Оля. Моя любимая хейтерша Оля. Лучше б тебе запряг було більше пользи, Да. Угостиш гарбузами. Ок. Можна вже йти їсти, Да. Кстати, ми так і сделали, гарбузи. и пошли есть. Квас, квас. Так, надеюсь, у меня чат там не столе потому что никто ничего не пишет. И это очень подозрительно. Так, чет нажал, не, ничего никто не пишет. Прочитал сначала ЕБ. Типа нахрен надо те горбузы. Хорош. И пальцев вверх. Діма, я тебе бачив з новим бойфрендом, такий підкачаний він. Молодець, наконець-то знайшов собі пару. Кинем сердечко. За вами не поспиниш. Тільки ліноліум купила, а тут уже чипси з мороженою. Безумно можна бути первим. Извините, я не знаю украинский язык, поэтому некоторые слова могут быть непонятными. Простите, а сколько два лет? Мне 23 года. Не, не мажора. Привет, человек. Говори нормально, бо You know? Знак вопроса. You know? Чипсы ешь, а давление скачет. Никаких чип нельзя и кофе. Да. И сам знаю, ну коли хочется, что сделаешь. Понадобится, понадобится, купил ёпт. Есть накидаем. Не, не говорю молодцы, какие еще там до друзей, молодших, относитесь. Сразу видно, что добра душа у вас в родине, до собачки, до котика, сердечек накидаем. Что и следовало ожидать, что мы ему тоже накидаем сердечек людям. Пока аккумулятор под надежной защитой тузика, он не пропадет. Естественно, тузик охраняет. Да, мама ушла до коровы. Героям слава Дмитро. Может и удивил бы, если к чипсам вместо кваса хоть раз бы купил пиво, не говоря уже о 0,5 к шашлыку. you know, знак вопрос. Тузик такие, как в первый класс, пиде. Такие же няшные. Есть видео на канале, заходите, подписывайтесь, там куча видосов. Привет, Василь. Look at me. Где твоя девчина? Тики ешь. Нема. No. No. Зи уже добре таке практикуется. Привет, Василий! А где вы живете в Украине? Житомирская область. Не, мира не бывал. Look at me. Look at me. Скучно всем дякую. You look at me. Анонимка, приветик, приветик. В Америку прям приветик. Класс. А где конкретно, в каком штате обитаете? Спиши с ночного вам, дякую. Вообще классно, что люди, да, из Америки смотрят. Это вообще супер. Трудяги молодцы, вы мне нравитесь. Накидаем сердечку в то Ильки я Кинем сердечку, я не понял, что он ее означает. Гроховый суп сила. Да. и так держать. Сердечко тоже кинем. Надеюсь, мой чат не стоит. Ну все, в Украине на ну одну проблему меньше. Это на видео, где мы заволочили и горбузы находятся сегодня. Молодцы, кто-то пишет, то сердечек накидаем. Тузик знает, что он самый э, главный. Мама была бы гарной бабушкой. Тузика все любят, одним словом. Такие же хорошие. Ну, пьёс. буйный, наверное. Трохи, да. Бычок. У нас есть бычок. Дима смачного, если их посуда чиста. Мама рада, что готует и едят за аппетитом. Сейчас.

больше всего, что они вас так и не примут. К сожалению. Который <плакова> час в Казахстане, а меня откуда знать? У меня часов нема, я их выкинул в окно сегодня, чтобы не мешалось. Котопес. Сердечек накидаем. И пофиг, что у часы на телефоне я, да? Вообще. Это не столь важно. Привет, Алекс. що такі мортадельки? Це такі мясні ковбаски Це останній сейчас 10 почти. Ой, до цієї гарбузи дуже далеко. Сергячку кинем, я так і не понял, про що Люди, перезвонтажуй трансляцию, приходите завернув. Прям сейчас, прямо сейчас, прям сейчас. Погнали. Прям сейчас. Лук. Да, да.